Мы живем прямо в лесу, вдали от городов и дорог. Одним из самых важных занятий для нас является выпас оленей. Мы заботимся о них, проверяем стадо каждый день, следим, чтобы все были в безопасности. Иногда утро начинается с рыбалки на ближайшей реке или озере, с чем мой сын Феликс справляется на ура. И рыбалка для нас не просто отдых, а способ добыть свежую еду для стола. В сезон ягод и грибов мы ходим всей семьей. Так сбор идет быстрее, а заготовки получаются полнее. И все это — лес, олени, ягоды, грибы и рыбалка — нам хочется показать людям, чтобы все видели, как можно жить близко к природе и наслаждаться ее красотой. Если вам было интересно, оставайтесь с нами. Буду рад вашему лайку и подписке.